Перед нами рядный 4-цилиндровый блок от двигателя G4KJ Kia Hyundai. Мы провели стандартные работы по расточке блока цилиндров, а также подобрали новые поршни. Как вы можете заметить, у каждого поршня своя нумерация. Перед тем, как мастер приступает к расточке, он меряет каждый поршень. У них, к сожалению, диаметры могут отличаться, поэтому мастер всегда растачивает индивидуально под каждый поршень и подписывает номер цилиндра.